Приветствую всех на медицинском канале. Доброго времени суток. Березовые почки издавна применяют в народной медицине для приготовления целебных лекарственных снадобий от многих болезней. Да и в аптеке они продаются без рецепта. Это прекрасный компонент для приготовления всевозможных рецептов альтернативной медицины. Однако из 120 видов березы, существующих на нашей планете, лишь 4 обладают целебными свойствами. К ним относятся береза бородавчатая, береза пушистая, береза плосколистая и береза маньчжурская. В чем же лечебная ценность березовых почек? В состав березовых почек входят фитонциды, флавоноиды, которые оказывают эффективное противовоспалительное действие. Березовые почки обладают мочегонным и патагонными свойствами, обусловленными наличием в составе почек сапонина, а уникальное эфирное бальзамическое масло, бетулиновая кислота, магний, кальций, дубильные и смолистые вещества, а также жирные кислоты, алкалоиды, каротин, витамины ПП и множество других витаминов и минеральных веществ обладают выраженными лечебными свойствами при многих заболеваниях. Так, например, березовые почки оказались эффективными при лечении рака матки, молочной железы, псориаза, злокачественной меланомы, рака легких, простаты и заболеваний суставов. Они поднимают иммунитет, гармонизируют работу желудочно-кишечного тракта, помогают при язвах желудка. Антибактериальные свойства используются в частности в борьбе с кишечными инфекциями. Противовоспалительные, кровоочистительные и общеукрепляющие свойства помогают избавиться от затяжных хронических заболеваний. Используя мочегонные свойства березовых почек, снимает отеки. А также это свойство используется, чтобы сбросить лишние килограммы, связанные с нарушением водно-солевого баланса, и вывести из организма токсины. Обладают они и желчегонным действием. При застое желчи разжижает ее и способствует ее естественному отведению. Под воздействием березовых почек раны быстро заживают, а процессы регенерации мягких тканей проходят более интенсивно, существенно улучшает состав крови и лимфы, а также способствует ее более активной циркуляции по кровеносному руслу, что облегчает работу сердца. Они очень хорошо помогают при болях разной этиологии. Почки березы обладают отхаркивающим действием, а еще это прекрасное глистогонное средство. Как проводят сбор березовых почек? Напомню, их можно просто купить в ближайшей аптеке. А чтобы лекарственное средство оказалось по-настоящему ценным, нужно его приготовить своими руками. Важно соблюдать некоторые рекомендации по его сбору. Специалисты советуют внимательно отнестись к месту произрастания березы. Так, сбор вдоль дорог, кладбищ недопустим. А вот березовые рощи за городом, в сельской местности, в отдаленных районах – прекрасное место для сбора лекарственного сырья. Почки собирают с веток ранней весной, в феврале или марте, когда они только начинают набухать. Распускающиеся почки с нежно-зеленой листвой для лекарства не годятся, но и преждевременно собранные почки не имеют особой ценности. Нужно выждать, чтобы дерево начало оживать и давать сок. Для того, чтобы заготовить почки березы, вовсе не надо
надо срезать ветки растения. Достаточно подрезать почку на ветке у самого ее основания. Сушить почки можно в тени при хорошем проветривании или в сушилке с температурой не выше 30 градусов. Хранят сухое сырье в бумажных пакетах, мешочках из хлопчатобумажной ткани, стеклянных баночках, керамической таре. В таких случаях срок годности сухих березовых почек составляет 2 года. Несколько слов еще об одном лекарственном сырье, которое даст нам это прекрасное растение. Это березовые сережки. Березовые сережки также используются в народной медицине. Они, кстати, бывают 2 видов – мужские и женские. Знатоки народной медицины собирают только мужские сережки и считают, что женские не подходят для использования в лечебных целях. Отличить их легко. Мужские расположены по несколько штук вместе и свисают вниз. Женские тоненькие размещены по отдельности. Лечебные свойства имеют лишь мужские соцветия этого растения. Сережки березы используются в лечении сердечно-сосудистых заболеваний. Они положительно воздействуют на частоту и глубину сокращений сердечной мышцы, помогают стабилизировать пульс, способствуют укреплению сердца. Используют их также для профилактики и лечения воспаленных вен, для остановки кровотечений. Настои и отвары эффективны при одышке, усталости, для снятия отеков. Применение настоев и отваров из сережек березы полезно при туберкулезе. Они минимизируют боли в грудной клетке, снимают потливость и уменьшают кашель. Конечно, в качестве дополнительного лечения, назначенного врачом, при язвенной болезни будут нейтрализовать изжогу, тошноту и рвоту. При гастритах снимает ноющую боль, чувство тяжести в желудке, при экземе уменьшает жжение и зуд, при фурункулах способствует быстрому рассасыванию образований без видимых последствий, при малокровии улучшает самочувствие, способствует приливу сил, поднимает процентное соотношение гемоглобина, стабилизирует сон, улучшает здоровье. Используется также как эффективное лекарство при ревматизме, артрозе и артрите. Сбор и заготовка березовых сережек проводится во второй половине весны и зависит от конкретных климатических особенностей в вашем регионе проживания. Сережки максимально полезны, когда они покрыты желтой пыльцой и внутренний стержень удлинился. Заготовка мужских цветков березы начинается, когда они обвиснут и начнут менять цвет на бурый. Для изготовления полезных настоев подойдут только здоровые сережки, сохраняющие свои полезные свойства. Важно не пропустить период цветения сережек, так как они быстро опадают. Листья березы также нашли применение в народной медицине. Оценятся они за содержание в них аскорбиновой и никотиновой кислот, бета-каротина и витамина минерального комплекса. Обычно листья березы применяют в народной медицине при лечении простудных заболеваний, ранах, ожогах, порезах, гнойных воспалениях, проблемах с пищеварением и почками и в качестве масок для волос и лица. Несколько слов и о побочных действиях этих снадобий. Хотя побочные действия при лечении березовыми почками наблюдаются очень редко, но все-таки, например, настойка березовых почек противопоказана в случаях аллергической реакции, при беременности, при кормлении грудью, в детском возрасте, людям, страдающим алкоголизмом, при острых заболеваниях почек и мочевыводящих путей и при обострении любой хронической болезни. А вот противопоказания и побочные действия березовых сережек зависят от того, что в них содержится березовая пыльца, входящая в состав мужских соцветий и вызывающая аллергическую реакцию. Поэтому людям с аллергией такое лечение противопоказано. В этом случае, однако, то есть людям, имеющим аллергическую реакцию на пыльцу дерева, на пыльцу сережек нужно успеть собрать мужские цветки перед цветением. И начнем мы рассмотрение наших рецептов лечения лекарственным снадобьем отвара из березовых почек, который незаменим при простудах, бронхите и гриппе. Такое лекарство альтернативной медицины можно принимать в виде чая или полоскать им горло при гнойной ангине. Для лечения гриппа отвар из почек березы может использоваться как патагонное средство, а готовится он так.
Берем 1 стакан воды, добавляем туда 2 чайные ложки березовых почек и томим на маленьком огне 8-10 минут, после чего добавляем кипяченую воду, так чтобы объем составил 1 стакан или 200 мл. Затем процеживаем, даем остыть до приемлемой температуры и можно принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день. А вот рецепт отвара березовых почек при ангине. Такой отвар весьма эффективен при лечении болезни горла и слизистой ротовой полости. Для приготовления отвара в стакан кипятка добавьте высушенных почек березы 10 грамм и оставьте томиться на слабом огне 15 минут. А принимать такой отвар нужно по 1 стакану 3 раза в день перед едой, а также полоскать горло и ротовую полость. Такой же самый рецепт отвара березовых почек используется по уходу за жирной кожей головы и для избавления от перхоти. После мытья головы достаточно просто ополоснуть таким отваром волосы. Целебный настой из березовых почек используется, например, при лечении бронхита, а готовят его так. 1 столовую ложку высушенных березовых почек заливает 2 стаканами кипятка и настаивают 30 минут. Принимает по половине стакана 4 раза в день. Отмечу, что такой способ приготовления позволяет максимально сохранить все целебные свойства березы, передав их в воде. Для лечения конкретных заболеваний соотношение ингредиентов может быть незначительно скорректировано в ту или иную сторону. Спиртовая настойка березовых почек. Применение настойки из березовых почек очень обширно и многообразно. Как говорится, от 100 болезней. Можно ее использовать и в качестве профилактического средства, но периодически делайте перерывы в приеме такой настойки. Готовится она просто. Берут медицинский спирт 70 или 96%, пол-литра, березовые почки 100 грамм. Все это заливают в стеклянной емкости и настаивают в прохладном темном месте примерно 2 месяца. Однако при острой необходимости можно настаивать всего 7 дней, периодически взбалтывая, примерно 1 раз в неделю. После настаивания настойку процеживают и принимают ее как внутрь, так и наружно для облегчения состояния при заболеваниях суставов, подагре, от папиллом, угревой сыпи, фурункулов, миозите, артрите, экземе, для быстрого заживления ран и нагноений. Она также используется в комплексном лечении язвы желудка и в виде ушных капель при отите. Второй вариант настойки березовых почек на водке. Настаивают березовые почки на водке только высокого качества. Берется пол-литра водки, сушеные почки березы 100 грамм. Почки растираются в порошок и высыпают в стеклянную банку, после чего заливают водкой. Закрывают банку, хорошенько встряхивают и настаивают в течение 20 дней в темном месте, после чего процеживают и принимают внутрь по 1 чайной ложке за 20 минут до еды. При язвенной болезни 15-20 капель настойки разбавляют водой и пьют 2-3 раза в день. Можно добавить немного меда для усиления лечебного воздействия. При простуде добавить корень имбиря и немного лимонного сока. Можно применять наружно для втираний в суставы, при варикозном расширении вен, в качестве примочек, при болях в ушах, как ушные капли. Используют ее также при зубной боли, невралгии, пролежнях и экземе. Рецепт настойки березовых почек при бронхите. Такая настойка при лечении бронхита используется как отхаркивающее, противовоспалительное и спазмолитическое средство. Она поможет быстрее вылечить бронхит, облегчит процесс дыхания и снимет кашель. Для ее приготовления сухие березовые почки в количестве 3 столовых ложек залейте половиной стакана 70% спирта и оставьте настаиваться в темном месте 21 день, периодически перемешивая и встряхивая, после чего процедите. Теперь можно принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день в течение недели. Мокрота будет отходить легче и кашель перестанет вас мучить. А вот рецепт специального березового масла при кашле.
Этот рецепт очень хорошо помогает от кашля и может использоваться также для лечения детей. Берут березовые почки 3 столовые ложки, измельчают, растапливают 100 грамм сливочного масла на маленьком огне около часа, процеживают, добавляют сливочное масло в количестве 100 грамм и на маленьком огне томят около часа, процеживают и используют в качестве лекарства лишь оставшееся масло, а жмых от почек выбрасывают. К маслу можно добавить 200 мл жидкого меда, перемешать и принимать 4 раза в день по 1-2 столовые ложки до еды. Настойка березовых почек при гайморите используется в виде компресса на гайморовые пазухи. Такой компресс хорошо прогревает эту область и способствует отхождению слизи и гноя, а также облегчает дыхание. Смочите настойкой ткань или сложенную в несколько слоев марлю и приложите на область пазух возле носа. Прикройте марлю кусочком полиэтилена и теплым шарфом или платком. Подержите компресс около 30 минут. После процедуры, хотя бы в течение 2 часов, нужно избегать выходить на холод. При сильном загноении такая процедура не рекомендована и может быть даже опасна. Поэтому консультация отоларинголога обязательна. Березовые почки используют также и в качестве мочегонного средства. В этом случае подойдет настой из березовых почек, который готовится очень просто. Сухие березовые почки в количестве 2 чайных ложек заливает стаканом кипятка, настаивают 30 минут, процеживают и принимает по 50 мл до 4 раз в день до еды. Этот отвар поможет при отеках нижних конечностей, гипертонии, интоксикациях организма. Может также применяться в лечении ожирения. Настойка березовых почек при простатите и аденоме. Такая настойка оказывает противовоспалительное анестетическое действие, способствует уменьшению размеров опухолей и служит для профилактики аденомы. В настойку березовых почек на водке, приготовленной по одному из ранее описанных рецептов, можно добавлять лекарственные растения, усиливающие лечебное воздействие при аденоме. Это зверобой, плоды черемухи, толокнянки, черной смородины. Такую настойку рекомендовано принимать по 20 капель перед едой 3 раза в день на протяжении месяца, а после 2-недельного перерыва в случае эффективности курс повторяют. Настойка березовых почек используется и при женских заболеваниях в гинекологии как дополнительное лечение в качестве спринцеваний, разведенной 10% настойкой, а для общеукрепляющего воздействия одновременно принимает водочную настойку внутрь по чайной ложке до еды. Используют березовые почки и как желчегонное средство. С одним замечанием, впрочем, если есть склонность к камням в желчном пузыре, то это средство противопоказано, а готовят его просто. Сухие березовые почки 3 чайные ложки заливает кипятком 1 стаканом, оставляет настаиваться 30 минут, процеживает и принимает по 50 мл до 6 раз в день до еды. Березовые почки при сахарном диабете используют как дополнительное к основному лечению средство, назначенного врачом. А рецепт такой. Сухие березовые почки 1 чайная ложка заливает стаканом кипятка, оставляет томиться на слабом огне около 25 минут, после чего настаивают 5 часов, процеживают и принимает 3 раза в день по 3 столовые ложки после еды или однократно по половине стакана утром натощак. Березовые почки для суставов используют как наружно, так и внутрь. Для приема внутрь готовим такое средство. Березовые почки 1 чайная ложка заливает кипятком 1 стаканом. Томят на малом огне 10 минут. Настаивают 1 час, процеживают и принимают по 50 мл через час после еды до 4 раз в день. При артритах, артрозе, ревматизме, подагре и прочих проблемах с суставами. Боль и воспаление суставов при артрите и артрозе снимут компрессы или растирание
настойкой на березовых почек, которую необходимо втирать 2 раза в день, после чего обвязать сустав шерстяным шарфом и подержать так некоторое время, около часа. Если почувствуете сильное жжение, то компресс снимается раньше. А вот рецепт мази для суставов на основе березовых почек. Сухие березовые почки, измельченные в порошок, 1 часть, масло сливочное 1 часть. Смешайте, накройте крышкой, оберните пленкой для герметичности. Поставьте посуду со смесью на батарею или в теплое место под прямыми солнечными лучами на 1 сутки. Перед применением для процедуры тщательно перемешайте, отожмите через марлю. Получившийся отжим – это ваша мазь. А усилить полезные свойства этой мази можно, добавив к ней около 5 грамм камфоры. Такую мазь втирает в больные суставы каждый вечер. Кстати, знаменитые травники рекомендуют своим пациентам, которых мучает заболевание суставов, спать на свежесрезанных молодых березовых ветках в течение нескольких недель, а с листьями делать компрессы на ночь. Суставы начнут восстанавливаться, боль утихнет, а воспаление угаснет. Мазь на основе березовых почек при псориазе. Лечение псориаза с применением мазей на основе березовых почек дает выраженный лечебный эффект. Купите в аптеке ланолин, растопите на водяной бане, смешайте с растертыми запаренными почками, дайте массе загустеть, после чего наносите на пораженные участки кожи. Березовые почки при заболеваниях кожи. Березовые почки являются очень эффективным, природным и безопасным средством в лечении различных кожных заболеваний, таких как экзема, псориаз, дерматит, фурункулез, угревая сыпь. Используются они также при ожогах и обморожениях. При всех вышеописанных кожных заболеваниях делается крепкий настой и заливается в ванну, которую принимает ежедневно перед сном в течение 1 недели. А при необходимости курс может быть продолжен еще на 10 дней. Ванна с добавлением березовых почек также эффективно снимает ревматические боли, невралгию, дезинфицирует кожу и очищает ее от прыщей. Настойка березовых почек при папилломах. Чтобы избавиться от папиллом, используйте настойку березовых почек на спирту. Намочите в ней ватную палочку и обработайте папилломы. Если они крупные, сделайте примочку, смочив ватный диск в настойке и приложив к новообразованиям на 15-20 минут. Если появится местная аллергическая реакция, покраснение, зуд, смойте средство водой с мылом, а в дальнейшем откажитесь от такого лечения. Свойства березовой настойки – снимать воспаление, раздражение, заживлять гнойники и раны – используются для лечения прыщей и высыпаний на коже различного характера. Для этого предварительно очищенную кожу точечно обрабатывают спиртовой настойкой березовых почек, прижигая прыщи и гнойнички. Стандартный курс лечения от 14 до 30 дней. При сильных аллергических проявлениях откажитесь от такого лечения. Березовые почки обладают свойством регенерировать и укреплять волосяные луковицы, предупреждать выпадение волос, делать волосы пышными и блестящими. Для оздоровления волос воспользуйтесь отваром или водным настоем из березовых почек. Регулярно ополаскивайте волосы после мытья, слегка втирая отвар в корни. Эффект не заставит себя долго ждать. Для втирания в кожу головы можно использовать и водочную настойку, но через 15 минут ее нужно смыть. Не меньшей эффективностью обладает и водный отвар или настой из березовых сережек. Наружно применяется он при экземе и конъюнктивите, внутренне для лечения авитаминоза, болезни желудочно-кишечного тракта, в качестве мочегонного и антибактериального средства. Как его готовить? Березовые сережки 2 столовые ложки залейте 1 стаканом кипятка, оставьте томиться на малом огне около 5 минут. Дайте настояться до приемлемой температуры и при приеме внутрь добавьте немного меда и сок лимона. Настой березовых сережек используется при конъюнктивите. Он обладает противовоспалительным, антибактериальным действием. Возьмите 2 столовые ложки березовых сережек, залейте стаканом воды, доведите до кипения.
Дайте настояться 30 минут и делайте аппликации ватой по 5-10 секунд 3-4 раза в день. Чай из березовых сережек. Если периодически пить чай из березовых сережек, приготовленный как обычный чай, то это укрепит иммунитет, и многие сезонные инфекционные заболевания вас не затронут. Настойка на березовых сережках – самый популярный рецепт народной медицины. Готовится она на основе березовых сережек и качественной водки или спирта. Стеклянную емкость произвольного размера заполняет на 2/3 объема березовыми сережками, заливает водкой до краев, настаивает 21 день в темном прохладном месте, процеживает и принимает по 1 чайной ложке внутрь 3 раза в день перед едой. Водка приобретает мягкий вкус с нотками аромата смолы этого дерева. Можно развести водой. Принимать можно также эту настойку, разведенную водой. Курс лечения до 1 месяца. Используется как общеукрепляющее и профилактическое средство. Березовые сережки также используются для укрепления волос в форме отвара, который стимулирует рост волос и укрепляет их. Для приготовления отвара в кипяток примерно 2 литра добавляет 2 столовые ложки соцветий березовых сережек, настаивают и этим настоем ополаскивают волосы. Трудно себе представить, друзья, но из березовых сережек делают варенье с особым пикантным вкусом. Такой вкус придает этому варенью пыльца, а варится и приготавливается оно обычно, как любое другое варенье. Я, к сожалению, не пробовал. Кто сварит, просьба поделиться впечатлениями в комментариях. Смею лишь предположить, что такое варенье будет как минимум целебным. Чай из березовых листьев. Для приема березовых листьев внутрь проще всего использовать их в виде чая. Для улучшения вкусовых качеств допускается добавление меда, сахара, лимона, других трав, и даже можно смешивать такой чай с обычным чаем. Березовый чай оказывает мочегонное, слабительное и противовоспалительное действие. Отвар березовых листьев применяется для лечения заболеваний полости рта, укрепления иммунитета, обработки стоп для борьбы с грибком или неприятным запахом. Готовится так. Берут воду 1 литр, добавляют сухие листья березы 4 столовые ложки, доводят до кипения на водяной бане, томят около 15 минут, дают остыть. Отвар будет готов к применению сразу после остывания. Настой березовых листьев для профилактики почечно-каменной болезни, воспалительных процессов мочевого пузыря, укрепления сосудов и профилактики тромбофлебита применяется чуть более сложный настой. Заливает в термос кипяток пол-литра, добавляет листьев березы 3 столовые ложки, настаивает 3 часа и принимает 3 раза в день по половине стакана за 15 минут до еды. Авитаминоз. В этом случае используется комбинированный рецепт. Вымытые и измельченные листья березы 50 грамм, а также сережки 50 грамм. Залейте 4 стаканами кипятка и оставьте настаиваться 2-3 часа, после чего процедите, добавьте мед или сахар, а также сок лимона и применяйте по 1 стакану. Полезные свойства настоя из березовых почек и березовых сережек используются в комплексном лечении заболеваний желудочно-кишечного тракта. Для приготовления целебного снадобья возьмите 1 литр воды, 1 столовую ложку сухих березовых почек, 1 столовую ложку сережек. Поставьте томиться на слабом огне около 20 минут и принимайте натощак по 1 стакану. Друзья, подписывайтесь на медицинский канал, ставьте лайк, если вам понравилось это видео. Напоминаю также, что вы можете стать спонсором медицинского канала. Это даст вам возможность бесплатной консультации по скайпу раз в месяц, ответ на ваши вопросы в первом выходящем видео, подборка народных методов лечения именно вашего заболевания. В конце описания этого видео дана ссылка, как стать спонсором медицинского канала. Еще раз желаю всем вам крепкого здоровья, до следующих встреч на медицинском канале.